каналі Малинку Настя. Я буду делать такой Маквин. Такую машинку Маквинку. Да. У нас зеленая, а мы сделаем красную. Красную. Надуваем шарик. Так, на 6 пальчиков отмеряем. Это будет у нас такой порог. Все? А теперь, все? Да, 2 пузыря. Пузырь и пинштук. Пуньки. Лоп. И пинчвик. Лоп. Лоп, лоп, лоп. Едет, да? Теперь делаем дно машины. Пузырек на 10 пальцев. И снова пинч-твист. Делаю тебе друга. Красную Маквинку. Крышу делаем. Побольше у нас будет пузырь. Обматываем. А тут мои дырки. Стекло, да? Так, и снова порог на 6 пальчиков. Пузырек. Пинч-твист. Теперь задняя часть. Да. И маленький кусочек остался. Да. Нам еще надо пузырек сделать. Он чуть-чуть сдувается. Сдувается. Так. Надуваем второй шарик. Так, давай привязываем. Нам нужно делать пузырек. Пузырек. Вот такой. Я его сдуваю. И привязываем наш порог к пузырьку. Откручиваем. Мы делаем багажник. Ось. Вот такой. Давай. Маленький и большой. Так, можно отрезать. Чуть-чуть лопнул, да? Раз, два. Давай обкручиваем вместе. Давай. Я. Давай. Вместе. Все. Почти Маквинка готова. Привет! Привет! Делаем стекло. Да. Заготовка у нас есть. Есть. Обматываем. Да. А я буду клеить глаз. Глаз.
почти готово. Да. Клеим глазки? Да. Давай. Мы нарисовали глазки. Да. И на двухсторонний скотч приклеиваем. Я давай. Сама. Вот сюда. Давай. Я сама. Настя сама сделала, да? Да, смешные. Так, что нам нужно еще? Колеса. Да, колеса. Привязываем колеса. Вот такие наши заготовки. Вкручиваем. Давай откручиваем вместе. Так, два колеса уже готовы. Давай еще задние. А я буду крутить сама. Я помогу, хорошо? Да. Вот такие маквинки получились. Да. А нос? Нос не надо. Друзья, два друга. Да. Покажи. Поехали? Поехали. Давай. Да-да-да-да! Догоняю! Поехали! Опа! А какие на цвет наши маквинки? Классные, зеленые, темные. Колеса черные. Черные, белые. А глазки? Синие. Покатаем зайчиков? Да. Девочка на красной машине. Мальчик на зеленой. Поехали. Покатали.